Привет, ребят! Давно, конечно, с вами не виделась, потому что показывать нечего. Вот здесь у меня кабаки, здесь мои огурчики, вот там мои помидорчики. Ничего такого нового нету. Хожу по вечерам после 5 сюда, потому что вернулась к нам жара. Что хочу показать вам. Давайте немножко. Вот кабачки мои скоро созреют. Видите? Сейчас вот. Ну там еще. Вот здесь хотела вам показать свои огурчики. Вот смотрите, какие огурчики. И у меня уже есть даже несколько огурчиков. Видно вам? Надеюсь. Вот там у меня огурчик есть. Я его соберу, покажу вам. Ой. Что еще? Сейчас соберу помидоры. Иногда вот здесь вот сейчас пообрызгаю травку. Там за двором я недавно косила. Сейчас покажу вам. Вот скосила. Она уже тут почти высохла. Сейчас это все соберу в кучку. Подожгу. Кирилл пошел. В кучку соберу, подожгу и побрызгаю туда. Так, а потом, что я хочу сюда привезти? Сюда хочу привезти щебень и песок. Вот здесь вывалить, чтобы не во дворе вывалить, а здесь. Значит, что еще хочу вам сказать? Завтра буду заказывать металл на сарай. Так, а привезут, когда не знаю. Завтра закажу. Привезут, когда не знаю. Хочу там кукурузку свою обрезать. Ну и пособирать помидорчики с огурчиками. Кабачков еще нету, но маленькие уже есть. Вот. Это, наверное, будет видео из нескольких дней. По чуть-чуть. Это все стоит. Кувалду еще не купила. Пойдемте еще покажу вам персики свои. Оп, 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 оп. Вот этот персик, я хочу его... Ладно, нет, пускай он растет, вот этот куст. Потом вот этот обрежу, а вот этот будет расти у меня. Пускай здесь вдвоем растут. Вот они, мои персики. Они еще твердые очень. Там вот маленькие есть. И вот 2 персика упали. Сейчас я вам покажу. Один вот лежит персик. Один вот. Ну и бугор мой. Все осталось в прежнем стиле. Я же говорила вам, хочу вот там немножко еще доложить. Ну, посмотрим. Вот там вот травой я не брызгала. Немножко собрала. Батарейка садится, солнце светит. Вот кучку. Сейчас я ее запалю. Вот не знаю. Побрызгать бы надо. Побрызгаю немножко, хоть чуть-чуть, может поможет. Ну, короче, ладно, буду полить эту кучу. Потом буду полить буду поливать отравой, брызгать. 5 минут, и его не будет. Ветер хороший. Стриж. Сейчас пойду за забор поливать травку. Уже вечер. Уже, наверное, 6:30. Около, может, 7. Вот. И смотрите, у меня тут пришла подруга. Подруга друга. Сейчас покажу. Она так сидела тихонечко, лежала, смотрела, наблюдала за мной. Я поворачиваюсь, а она лежала вот здесь вот. Я офигела. Такая хорошенькая. Это вот этих вот соседей, которые, не знаю, часто они приезжают или редко. Вон, пошла лежать. Вот она лежит тут. Я иногда прихожу, она у меня прям встречает. Вот тут вот лежит, вот здесь вот. Смотрю, лежит. Я такая, привет, она бац, убежала. Все, пошла домой, походу. Ладно, что, пойду разводить да поливать. Так, вот я поливаю. Сейчас
Мне тут немножко подправить надо. Вот это вот, короче, я все полила, и вот смотрите, опять оно сидит. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Не ешь траву, она отравленная. Вот. Короче, я вот это вот все полила. Не знаю, лишь бы дождик не пошел. У нас тут полиция ездит. Что ездит? На таком джипе, знаете, новый который. Короче, ладно. Пошла я собирать урожай. Лезем в джунгли. Такие огуречные джунгли. Смотрите, вот он, огурчик. Опа, вот этот дозревает так, какой он у меня. Ну, вот такой с ладошку. Раз. Сейчас еще в джунгли. Вот огурчик. Два. Вот уже два. Тут говорят, тут я видела где-то еще. Сейчас, подождите, посмотрю. Так, нет, это пускай зреют. Зреют. Так. Вот там вот где-то дальше был огурец. Вот он. Нашла. Опа. 3. Так, тут что есть? Висят? Они висят. Ну, давайте, пускай они... Сейчас я вам покажу. Вот они, видите? Ай. Пускай зреют. Я на следующий. Нет, вот этот сниму. Опа. 3. 4 уже. 4. Так, пойдемте в другую сторону. Фу. Вот, сейчас собираю. Так, сейчас. Здесь у меня просто неудобно. Ой. Да, неудобную грядочку я сделала. Она была с краю ее делать, а туда дальше. Сейчас. Пойдемте сюда. А так вот. Вот здесь я видела. Тоже были огурцы. Так. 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 Тут вот лежит. Лежит. Вот один. Опа. Пойдет. Молоденький пойдет. Ай. Где-то тут были еще огурцы. Я видела. Их. Так. Ну тут вот. Пускай. Там вот. А, нет. Я их убрала. Остальные будут у меня дозревать. Все. Ну вот смотрите. У меня вот что получилось. Раз, два, 3, 5 огурчиков. 2 вот таких больших помидорчика. И помидорчики поменьше. У меня же перчик желтенький. Кукурузу будем сетовать. Но это, наверное, уже в другой день. Сейчас я поливаю и ухожу отсюда. Комары меня закусали. Наверное, на такси домой поеду. Ладно, все, до встречи. Вот такая у нас уже темнота. Луну еще не вижу. Но все, всем пока-пока. Пришла с проверочкой. Кабачки еще маленькие. Мне казалось, они по дням, не по дням, а по часам растут. Там вон один, видите, небольшой кабачок. Но ему еще недельку, наверное, надо. Остальные тоже в зародышах. Так, огурчики. Собираем огурчики. Так. Опа. Вот огурчик. Раз. Вот огурчик. 2. Опа. Сейчас еще вот тут вот огурчик. Опа. Сейчас сорву. Вот это вот травку. Муравку надо выдергать. Так. Вот они. Ну вот этот съесть его. Ладно, возьму. Так, что у нас еще есть? Есть там какой-нибудь еще? Есть еще 2. Оп. Ой, господи. Небольшие.
Пойдем на ту сторону. Там оторвем. Туда я... Жара такая. Так. Теперь на эту. Гляньте, здесь как палят огурчики. Мне надо что-то придумать, чтоб так не палило. Может, что накинуть надо? Так. Вот. Вот. Где тут? Так. Что тут? Вот. Тут вот. Ух ты, какое огурчище! Вырос. Вот. Там дальше. Вроде видела тоже огурчики. Так, тут маленький. Ну вот этот сорву. А вот они лежат на полу. Оп. И вот этот, наверное, сорву. Тоже небольшой. Вот. 2. Еще сорву. Опа. Так, здесь надо... Опа. Так. Ну, все вроде бы. Больше нету. Здесь знаете, что надо? Вот видите, дорожка спускается. Да вода спускается. Опа. Вот еще огурчик. Так, что тут у меня? А что тут у меня еще не выросло ничего? Еще ничего не выросло. Ладно, собираем. Вот он, урожай. Пару огурчиков есть. Хотела похвастаться. У меня грушка моя. Ой, грушка, говорю. Дынька моя спеет. Вот желтая уже. Но больше дынек нету. Не знаю, почему-то нету. И что хотела сказать, вот эти вот посадила в самую последнюю очередь, уже дают плоды, цветочки у меня тут уже есть. Где-то зеленые плодики завязываются. Вот там вот, не знаю, увидите вы. Так что посмотрим. Ой. Вот тут арбузы сажала. Цветы есть, не вызревает ничего. Вот тут вот тоже у меня че тыква, че у меня тут. Что-то должно вызреть. Ну, ничего не. Итак, всем привет. Сегодня вот такая у нас погодка. Как видите, пасмурно. Может, даже дождь пойдет. Время 3 часа. Что хочу сказать. Буду собирать урожай, полью и пойду в гости до сестры. Вот такие вот у меня 2 красивых кабачка. Один оставлю, он еще не созрел. Там еще какой-то кабачочек. Сейчас покажу. Ой, блин, куда он? А, вот он, круглый какой-то. Сейчас. Видите, кругленький. Ну и там дальше пройду и соберу огурцы. Вот такая вот у меня тут полянка. Все равно, видите, они начали листочки желтеть. Что-то муравьев у меня тут полно. Ну, короче, сейчас вот собираю. Посмотрим, что соберу. И покажу вам. Так, есть пару огурцов. У меня еще есть пару помидоров созревших. Ну и все. Вот и весь урожай. Остальное зреет. Не знаю, созреет, не созреет. Белых кабачков у меня нет. У меня что-то только такие созрели. И все. Ладно, все, буду собирать. Вот собрала урожай. Вот один огурец вырос такой большой. Руками собирала, перчатки не одевала. Вот такие маленькие. Смотрите, кабачок кругленький. Ну, короче, вот так вот. Сейчас еще парочку, ой, огурчиков, ой, помидорчиков соберу. Вот у меня розовый, на той стороне розовый. Там пару красных есть. И кукурузку сорву. Вон, соберу. И все. И корзинка готова.
Повезу сестре своей. Пускай пробует. Вот еще у меня перец. Но хочу еще сказать, что сажала я болгарский перец, а вырос, смотрите, стручковый, красный. Я вообще в шоке. А сажала-то болгарский. Вот такой мне перчик. Тут ничего нет, уже 2 штучки сорвала. Помидорки вот. Вот еще, вот еще. И там такой же острый. Я вообще в шоке. Я просто в шоке. Ну все, сейчас еще пару перчин сорву. И все, и поливаю. Эх, что могу сказать за кукурузу? Посмотрите. Вот такая дерьмовая кукуруза. Остальные не выросли. Вот перец какой-то. У меня тоже не очень, ну пойдет. Ну и вот это вот все. Да, конечно, садовод с меня нехилый. Может, надо было всяких добавок добавлять. И тогда, может, лучше бы росло. Ну ладно, это мой первый опыт. Я не прям так, я же здесь не живу, я не прям супер огородница. Но, конечно, немножко обидно. Вот смотрите, у меня груши есть. И там на дереве груши. Ну, правда, они падают. Вот. Сейчас покажу, уйду. Вот груши. Ну, падают, а падают не спелые. Падают такие твердые, знаете. Аж немножко вяжет. Наверное, в конце. Что еще показать? Персики мои. Еще зеленые. Хотела сказать сырые. Дом так и стоит. Ой. О, смотрите, сколько персиков попадало. Вот. Они у меня гниют. Видите, где вот они соприкасались друг с другом. Ой, они погнили. Выкину. Надо было их сорвать. И они по мне лежали бы. Очень спелые. Лежали бы и дома дошли бы. Ну ладно. Вот видите, с какой с меня судовод. 3 дня не подходила к персику. А персики опали. Буду теперь знать. Когда будет дерево созревать. А теперь буду удалять лишние. Я видела, что вот так персик должен расти. И вот так персик расти. 3 или 4 в ряд не должно расти. Они мешают друг другу. Да, конечно, жаль. Ну ничего. А вот смотрите, у меня сливы есть. Оказывается, я их не видела. Я думаю, что все падает, что все падает. У меня вот сливы. Я не знаю, как вам показать сливу. Вот она слива. Как бы вам сливу показать? Вы ее видите? Просто мне вот темно. Я ее не вижу. И вот она. Вот она, да. Вот она. Большая сливка. 2 сливы всего лишь на дереве. Да, 2. Остальные попадали. Не знаю почему. Чего им не хватает. Черешня уже все облетела. Те еще зелененькие стоят. Это облетело. У меня у подружки вот так вот слива стоит. Сливы висят, а листвы вообще нету. Как будто осень. Как будто осень. Ну ладно. Все. На этом все. Там остался 1 персик висеть на дереве. Ой. Ничего. Деревья придут в себя. Я все обустрою когда-нибудь. Все будет у меня хорошо. Так что все. Пока-пока. Короче, решила сжечь этот вишняк, что у меня вот здесь на доме был. Не знаю, получится, не получится, посмотрим. Да, костерок еще тот. Смотрите, какой высокий. Ну, сейчас сожгу и буду потихоньку другое кое-что сжечь. Покажу вам потом. Сколько прошло? Максимум минут 10. Может 7. Вот что уже почти осталось. Ну вот и все.
догорело. Вот тут вот остаточки догорают. Все. На все, про все ушло максимум 15 минут. Это максимум. Брала все свои кусты. Ну, не все, конечно. Тут еще есть помидоры какие-то красные. Вот это вот черики. Я такие больше сажать не буду. Они уже подзавяли все. Жара стояла, хотя сентябрь. Ну, вот так вот поубирала. Перец там остался. И горький, и такой болгарский. Еще пару перчин есть. Вот горький. Тут парочку созреет. Вот болгарский. Черный. Вот. Вот тут зеленушки. Ну, пускай поспеют. Ну, не то чтобы поспеют, а пускай растут. И колбаки пооставляла. Огурцы вот здесь пооставляла, которые я сажала. Пускай будут. Вот эти помидоры оставила. Кабаки мои. Вот эти помидоры оставила. Я, наверное, в следующий раз приду. Вот эту уберу. И вот здесь помидоры пооставляла. Дыня своя. Мне здесь не было 6 дней. Я была очень, честно, занята. Могу сказать. И дыня моя пропала. Которую я растила. И она пропала. Ну и помидоры здесь вот цветы есть. Некоторые легли, зеленые есть. Будем смотреть, созреют, не созреют, не знаю. Ну, короче, вот такие вот дела. Сегодня у нас что, 14 сентября. Такой вот у меня урожай на 14 сентября. Есть помидорчики, чуть-чуть огурчиков и кабачки. Так, заказала еще полмашины цемента. Песка, полмашины щебня. Это все мне обошлось в 9000 по полмашинки. Так что вот так вот. Так, чем занимаюсь? Вот эту кучу я разбираю. Сейчас пластик отдельно, будут деревяшки отдельно. Вот пилю. Вот эту сейчас отпиляю. И вот небольшой костерок. Вот эту вот мелочевку всю я буду потихоньку сжигать. Ну, потом большие буду сжигать. Потихонечку, полегонечку. Буду каждые выходные приходить и сжигать. Вот так вот. Блин. Чихаю. Вот костерчик. Пиляю пилой. Вот это все мне надо спалить. Вот это все. Вот это и вот это. Все полить. Есть какое-то отличие с предыдущей картинкой или нет? Вот эту кучу, конечно, я не буду трогать. Это мне кум порубит моей пилой, бензопилой. Я занимаюсь сейчас вот этой кучей. Вот это, не знаю, кум порубит мне. Придет. Вот. Костерчик мой горит. Потихоньку. Вот я потихоньку вот это в мешки сложу, потом вынесу на мусорку. Вот это вот хочу просто вот сегодня закончить хотя бы вот этот пятачок. Хотя бы вот этот пятачок разобрать и закончить. Не знаю, получится, не получится. Уже 3 час. Часов до 7 здесь буду, это точно. Вот потихоньку, полегоньку я вот делаю. Огромную кучу я не делаю, чтобы, знаете, как это, на Ивана Купала огроменная. Потихоньку полю. Короче, вот так вот. Так, вот я уже очистила участок. Завтра здесь граблями. Под низом там вишняк. Граблями сделаю. Дерево срубила, там большое было. И пойду вот так вот вдоль вот этого забора. Там мелочь какая-то. Посмотрю. Ну и что, и буду ждать потом кума своего, чтобы он это попилял мне. Посмотрим. Вот, сейчас подожду, пока он догорит.
Сейчас полчасика, часик. А потом водичкой притушу. Ну, сейчас прогорят хорошо поленья. Вот и все. Завтра приду еще попалю. Завтра мне надо будет вот здесь вот порубать вот этот верх, чтобы хорошо срубить. Там торчат пеньки. Я хочу их хорошо прям под землю срубить. Прям хорошо срубить. Посмотрим. Ну, может, не завтра, может, дня через 2 дойду. Потому что я в отпуске, вот занимаюсь немножко. Ну и туда дальше, в какой-нибудь из холодных деньков, буду заниматься садом, деревьями. Что буду делать? Буду разгребать, ну, делать лунки, короче, на саде. Буду просто делать лунки. Ну, короче, вот так вот. Такие вот дела. Немножко развалила. Ладно, все. Пошла домой.